Сегодня в нашей сцене я покажу, как мы сделаем вот такой костер. Кстати, если не приближает сцену, достаточно нажать вот сюда. Дальше подвинуть поближе себя и снова нажать эту штучку. Итак, у нас костер окружен несколькими булыжниками. Есть несколько полежков и огонь. Так, приступаем. Как обычно, создадим отдельную коллекцию. Назовем костер. При том, что костер мы сделаем как лоу-полли, так и я покажу еще, как сделать реалистичный огонь. Итак, моделируем камушки. Камушек моделируется двумя способами. Либо кубик. На кубик мы накладываем модификатор подразделения поверхности на единичку. Дальше мы заходим и командой Ctrl-B, Ctrl-Shift-B разбиваем вот эти наши вершинки. Ctrl-Shift-B. Давайте запишу. Плюс B. Ctrl-Shift-B. И тянем мышкой. Так, еще раз Ctrl-Shift-B и тянем. Сделаем несколько таких вот разрывов. Потом можно этот сделать Ctrl-Shift-B. Притом, когда тянем, можем еще покрутить колесико мышки и добавить количество точек. Ctrl-Shift-B, тянем. И либо делаем побольше, либо поменьше. Ну вот. Камушек один готов. У нас несколько булыжников. Можете сделать несколько камушков. Тем более, что они делаются очень просто. Покажу способ номер 2, как делать камушки. Добавляем mesh. Вот у нас есть такой landscape. И здесь у нас выбор оператора любая плоскость. Нажимаем сферу, он превращается у нас в булыжник. Вот так вот, раз, камушек. Но единственное, как бы минус. Ну, хотя нет. То есть камень высокополигональный получается. Если его хотите сделать low-poly, вам придется модификатор упрощения добавлять вот так вот. И спускать практически в ноль. Так, применим и еще раз упрощение. Даже 2 раза пришлось спускать. И то он в плоскость уходит. Так, тут еще у нас нормали не включены. Ну, в общем, это, конечно, высокополигональные камушки, поэтому это уже для тех, кто хочет более реалистичные камушки получить. Вот он такой более реалистичный камушек.
Нас интересует пока лоу-поли камушки, потому что у нас лоу-поли композиция. Но так, неплохой камушек, конечно, более реалистичный. Так, добавим еще кубик. Этот кубик я сразу немножко растяну, сделаю несколько камушков, штучки 3-4. Еще раз, подразделение поверхности на единичку. Этого будет достаточно. Ctrl-Shift-B, потянули. Ctrl-Shift-B, подтянули. Ctrl-Shift-B, подтянули. Это можно просто сместить вершинку, скажем, вот сюда, куда-нибудь наверх. Ctrl-Shift-B, подтянули. Это у нас получился камушек. Единственное, вот это что у нас непонятная какая-то штучка. А, это второй камушек у нас тут лежит. Так, камушек номер 2. Не забываем модификаторы применять. Ну и все. Так, у нас, значит, костер будет в серединке. И вокруг него будут камушки. Камушек. Камушек. Так как у нас есть возможность поизменять один камушек, мы можем его скопировать и зайти, видоизменить наш камушек вот такими несложными перемещениями. Ну, плюс еще развернуть его как-нибудь его в другую сторону. Ну или не лениться и делать новые камушки. Это будет плоский камушек. Ctrl-Shift-B. Вот, плоский камушек. Так, достаточно. Вот так делаются наши камни. Вот эти две вершинки убежали куда-то уж очень далеко. Ну, на этом закончили с нашими камушками. Приступаем к огню. Окей. Чтобы массово закрыть все модификаторы, массово, какие-то не закрытые, видите, у нас модификаторы открытые, можно выделить несколько объектов, нажать правую кнопку мышки, выбрать преобразовать в и выбрать Mesh. Все. Так, камушки мы можем цвет взять прямо отсюда. Когда создаем материал, нажимаем сюда, выбираем пипетку и нажимаем на наш камушек. Все, вот он наш камушек. Дальше выделяем все камушки. Последние берем уже раскрашенные. И команда Ctrl плюс L. И здесь выбираем связать материалы. Все. Камушки у нас готовы.
Немножко по синий, немножко серенький сделаем их. Так, камни готовы. Можно подписать. Так, дальше. Досочки. Ну, досочки это у нас будут цилиндры, но вот цилиндра есть меню вот такое. И в это меню мы просто ставим вот 3 вершины оставляем. Все. После этого мы просто чуть-чуть поднимем вверх и уменьшим в размере. Вот наша досочка. Если хотите, также можно поработать с вершинками Ctrl-Shift-B и расщепить какие-то вот такие вершинки. Это можно что-то опустить, что-то приподнять. Вот наша палочка. Даже чересчур. Все так оставим. Все. Наклоняем нашу палочку в центр. Несколько палочек дублировать. Еще вот это мне не очень нравится. Можно сделать несколько разрезов. Вот так вот. И просто чуть-чуть поломать деформацию. Ничего прямого не должно находиться в вашей сцене. Потому что это сразу очень бросается в глаза. Даже если деталька очень маленькая. Желательно ее немножко исказить. Так. Ну, цвет дерева. Пока будем без текстур работать. Наша деревяшечка. Все дублируем. Изменяем чуть-чуть размеры. Составляем наш костер. Так. И дальше самое пойдет интересное. Огонь. Огонь мы можем сделать либо статичный, либо динамичный. Итак, огонь у нас обволакивает все наши дрова. Он полупрозрачный. Это может у нас быть икосфера, которую просто мы берем и вытягиваем, скажем, ну, даже не остро, а иммерсивно. Нет, лучше, конечно, давайте посмотрим другой. Посмотрим остро. Как-то так. Надо убрать верхние вершины. Постоянно выбираем и просто поднимем их немножко повыше. Вот так вот. Вершинку это можно опустить пониже. Как-то так.
Также чуть-чуть масштаб уменьшим и немножко поднимем вверх. Такие вещи тоже надо прятать. Так, поднимем повыше. И он у нас должен как бы светиться, поэтому мы выбираем излучение. Излучение теплое, какое-нибудь такое. Плюс так, интенсивность излучения можем поменять. Посмотрим. Ага. Поместим наш костер на сцену. Там у нас уже есть освещение. Сделаем его поменьше. Огонь будем делать более красный. Какой-нибудь вот такой вот. И можно просто добавить несколько кусочков. Это икосфера, которая у нас просто вверх улетает, кусочки пламени над костром. Они у нас будут такого же цвета, ну, в смысле излучения, может даже чуть потемнее, потому что они уже остывают. Так, берем пропорциональное редактирование, уменьшаем радиус. Делаем, вытягиваем, как вот такой капелькой. Угу. И поломаем немножко тут деформацию, чтобы он не был ровненьким. Поменьше сделаем. То есть у нас от костра отлетают вот такие же штучки. Поменьше, побольше. Немножко развернем, повернем. Все, достаточно. Так, с огнем мы закончили. Теперь еще покажу, как нам засеять траву частично вот за домом. И сразу по примеру камней мы сделаем несколько таких вот булыжников. Все это расставим. Итак, для начала мы возьмем и раскидаем
камушки вот такие. Мы можем, конечно, и скопировать, но сразу покажу, как мы можем раскидывать камни. Это нам позволит понять, как мы можем потом раскидывать траву. Так, у нас есть готовые камушки. Мы назовем новую коллекцию камни. Возьмем, продублируем парочку камней и положим в нашу коллекцию камни. Несколько штучек. Итак, запомним, у нас есть коллекция камней. Их мы можем убрать в землю. Дальше мы будем работать с вот этой плоскостью. Заходим в табуляцию. Нам надо сделать несколько разрезов. Так вот, достаточно. Мы будем работать с вершинами вот этими. Поэтому выровняем по оси Z. Выберем все. Вот эти верхние грани. Выбрали. Теперь делаем так, еще разочек. Выбираем все грани верхние. Это мы еще закусили какую-то грань. Но на самом деле, так как у нас трава и камни только здесь, поэтому можем выбрать вот эту часть. Мы сделаем теперь ребро подразделить. И сделаем подразделение, ну вот, как-то так. Побольше, до 5. Дальше мы берем вершинки, выделяем вот эти вершинки, идем в вот сюда группу вершин, создаем первую группу вершин, назовем «Вся земля». На кнопочку «Назначить» нажмем. Дальше возьмем инструмент C английская вот такой и обозначим то место, где у нас будет расти трава. Трава будет расти за домом и где-то здесь. Все. Дальше плюсиком создаем новую группу вершин, пишем, где растет трава. И кнопочку «Назначить» обязательно. Все, выходим отсюда и поехали. Нам еще потребуется с вами травинка, которую мы рисовали. Где она у нас, травинка? Вот, травинка есть у нас, замечательно. Чтобы найти травинку, можно нажать кнопочку на дополнительной клавиатуре, которая рядом с ноликом длинным называется Del. Вот наша травинка, замечательно. Так, и начинаем работать с нашей землей. Нажимаем землю, идем в частицы, создаем плюсиком новые частицы, выбираем волосы. Вот, волосы выбрали, высота 2, даже можно 1 сделать. Дальше нажимаем обязательно подробно. У нас ниже ищем вкладку рендеринг. Здесь вместо пути выбираем объект. У нас одна травинка. И здесь ищем нашу травинку. Травинка.
Окей. Здесь выбираем вращение объектов обязательно. Масштаб мы травинки можем вот регулировать. Также у нас есть случайный масштаб. Какая-то травинка будет больше, какая-то меньше. Также, чтобы травинка росла вверх, нам потребуется с вами выбрать вращение, поставить Y и потом рандомизация чуть-чуть добавляем до 0,2. Достаточно. Фазу можно не трогать, а вот рандомизация вращения можно сделать. Окей. Теперь у нас есть трава, но она растет везде. Вспоминаем, что мы делали группу вершин, спускаемся ниже. Группа вершин у нас здесь находится. И здесь плотность выбираем, где растет трава. Пожалуйста, у нас трава теперь растет в определенном месте. Чтобы трава была очень густой, нам надо будет еще изменить вот такой параметр. Называется потомки. Здесь выбираем с интерполяцией и ставим количество 100. Травы становится очень много, можем поставить количество 300. Здесь у нас есть еще понятие изгиб, и еще у нас есть нет, не расщепление, а вот roughness. Вот roughness сейчас поработаем. Здесь поставим 0.2, конечная точка тоже 0.2 и случайно 0.2. Вот у нас получается вот такая вот трава. Если слишком много травы, пожалуйста, ставьте поменьше. Здесь 200. Чтобы трава у нас смотрелась более интересно, мы можем поиграть с масштабом. Повыше и разный масштаб. Так. Рандомизация вращения у нас. Так. Поменьше сделаем масштаб травы. Как-то так вот. Некоторые травинки у нас уж очень прямо лежат. Но издалека будет смотреться неплохо. А трава прямо такая густая, да. Прямо такая густая. Ну, либо вот тут поиграем с настройками не 0.2, скажем 0.1, 0.1. Можно использовать еще изгиб, тип изгиба, вот, допустим, спираль, оплетка, волна. Ну, тут не особо видно. Так, ну, либо можно использовать просто количество без потомков, но количество вам надо умножить, скажем, 2000 травинок. Нет, мало. 10 тысяч. Тут выбирает либо количество здесь увеличиваем, либо включаем потомков.
Вот здесь вот с интерполяцией. Так, сделаем побольше ее просто. Так, окей. Трава у нас есть. Работаем с камнями. У нас есть коллекция камни. Также накидываем на наш систему частиц номер 2. Плюсиком создаем вторые частицы, тоже как волосы, тоже как 1 метр. Выбираем только здесь коллекция. И у нас есть коллекция камни. Вот у нас камушки. И здесь делаем масштаб. Выбираем случайно. Делаем подробно. Вращение включаем. Выбираем по Y. Рандомизацию добавляем вращение. Вот тут уже можно смело играть. Так, вот у нас камни по всему острову. Нам надо камни только в вся земля. О, камней очень много. Давайте количество 100 поставим. Даже много 150. Ну вот, камушки у нас раскиданы по нашей земле. Так, хорошо. Так, вода у нас чересчур прозрачная, но всегда можем альфу немножко добавить. Вот так вот. Круг спасательный очень большой. Уменьшим немножко его. Теперь добавим в нашу композицию скалы. Камушки мы раскидали. Скалы будем добавлять из кубика. Мы добавили кубик в камни. Или куда мы добавили кубик? Как интересно получилось. Ctrl-Z. Так, у нас пусть будет остров весь. Вот сюда будем добавлять кубик. Несколько скал. Давайте замоделируем похожую скалу. Это просто она вытянутая вверх у нас. И вот эти вершинки как-то так порезаны. Ctrl-Shift-B не забывайте. Вот эту верхушечку мы просто сделаем поменьше. Вот эти две вершинки опустим вниз. Ну вот, в принципе, у нас вот такой булыжник получился. Давайте поставим наш булыжник на место. И потом просто будем видоизменять этот булыжник. Так. Булыжник у нас снизу. Так, камушек. Он у нас смотрит на нас.
Давайте немножко сделаем пошире. Вот такой вот булыжник. Поставим его вот сюда, в землю. И чуть-чуть можно наклонить его как-нибудь вот так вот. Вот так. Булыжники, они, в принципе, более-менее все похожи друг на друга. Раз, два, три. Просто поменьше, четвертый перед ними. Так. Раз, два, три. И видоизменяем эти булыжники. Так, скажем, вот эти вершинки опустим. Можем поработать отдельно с булыжником. Для этого я нажал кнопочку вот такую слэш. Кнопочка слэш вот так вот выглядит. Почему-то не пишет заметка. Не понимаю, почему не пишет заметка. Ну ладно. Изменяем камушек. Вот эту штуку можно потаскать тоже. Можно добавить больше разрезов. Ctrl-Shift-B. Вот как-нибудь так. Эту вершинку опустим. Это подвинем сюда. Ctrl-Shift-B. Разрезали. Вот. Камушек второй готов. Третий камушек. Чуть-чуть изменим. Здесь. Здесь. Раз, два, три камушка. Четвертый камушек у нас здесь. Мы можем его просто развернуть вот так вот. Немножко притопить и видоизменить. Ctrl-Shift-B. Вот так вот опустим. Ctrl-Shift-B. Ну вот, у нас есть. Так. Скалы у нас стоят достаточно близко. Плюс вот эта скала. Сейчас подвинем их как-то так. Вот так вот. Эта скала у нас чуть-чуть смотрит вперед. Просто возьмем грань. Ага. Ctrl-Z. Тогда просто... Так. Так, хорошо. Большие скалы здесь. Еще у нас вот такой отрез. Небольшой скала есть. Небольшой отрез. Это, грубо говоря, вот эта скала.
Мы ее сдублируем и сделаем более плоскую. И немножко сделаем наклон сюда и сюда. Вот так достаточно. Так, пальмы у нас есть несколько маленьких пальм и большие пальмы. Эта пальма слишком большая, мы ее будем уменьшать. Пальма чуть-чуть выше скал, поэтому пальму уменьшаем. Так, дублируем несколько пальм. Очень большие листья, конечно, у нас. Ну ладно. Обязательно разворачиваем. Так, дублируем несколько больших пальм. Разворачиваем. Несколько маленьких пальм впереди стоит. Вот так вот. Так, пальмы еще у нас идут, две пальмы около домика где-то. Конечно, лучше было замоделировать пальмы отдельно, ну да ладно, пока сделаем копии. Поставим пальмочки около домика. Раз, два. Листики слишком большие, да, тут листики гораздо меньше. Ну ладно, мы с вами тренируемся, поэтому не страшно. Эту пальму сделать побольше, чтобы она листиками дом не протыкала. Либо немножко развернем вот сюда, чуть поменьше. Также у нас есть несколько больших, крупных прямо скал здесь. Ну, скалы мы умеем уже делать, поэтому добавляем кубик и работаем с нашим кубиком. Давайте посмотрим. Скала имеет просто наклон. Наклон у нас вот с помощью вот такого можем сделать, уронить одну вершинку. Дальше вершинка идет как-то вверх. Это вторая вверх тоже. Вот такой наклон скала имеет. И поехали. Команда Ctrl-Shift-B. Разбиваем нашу скалу. Ctrl-Shift-B. Ctrl-Shift-B. Здесь поменьше сделаем, чтобы была острая. Так, скалу еще вот здесь вот потаскаем чуть-чуть, деформацию поломаем у скалы, чтобы она не была у нас совсем прямолинейная. Уменьшаем. Скала стоит за домом. Давайте чуть-чуть ее вот так вот сплющим. И так здорово у нас получилось. Ага. Уехала у нас скала. Так, скала у нас
над домом стоит, поэтому поднимаем ее вверх. Так, вторая скала, она в принципе, мы можем сделать из первой скалы. Домик у нас, ладно, стоит здесь. Сдублируем нашу скалу, повернем ее, уменьшим в масштабе. Чуть-чуть сделаем пошире. И материал создадим для скалы. Какой-нибудь такой серенький. Ну вот. Здесь у нас тоже надо взять материал, который мы уже сделали. Каждый материал лучше, конечно, подписать, чтобы не путаться. Обязательно, да, надо подписать было материалы все. Вот получается, теперь мы гадаем, какой материал. Так, окей, замечательно. Итак, с вами добавили сегодня траву, камни. На следующем уроке сделаем вот стульчик, сделаем серф-доску. Какая у нас еще мелочевка осталась? Так, у нас еще есть водоросли и тропические маленькие рыбки. Так, солнце поставим потом. Это просто у нас будет излучение, сфера. Освещение надо тоже поставить нам. Потом поработаем с освещением. Очень ярко. Будем ставить меньше. И будем еще дублировать, чтобы не было у нас сумерек. Вот тут вот. Но очень ярко тоже делать нельзя, потому что иначе у нас не видно будет костра. То есть у нас еще будет общее освещение сцены. Например, сфера. Это типа у нас солнце, которое будет восходить за нашей горой. Слишком далеко. Давайте поближе. И создаем материал, выбираем излучение. Излучение теплое ставим. И прямо оно будет так, слишком ярко. Пять. Оно, солнце у нас, ну, можно поднять попыт повыше. И можно будет потом добавить еще свет в виде источник области. Вот источник области. Так как сцену будем смотреть отсюда, мы вот так будем светить на нашу сцену.
Источников может быть несколько. Или с этой стороны можно поставить второй источник. За желтенькую палочку меняем направление и меняем на теплый, и интенсивность тоже меняем. Вот, как-то так. Чтобы сделать общее освещение, фон, солнце пока спрячем, мы будем использовать плагин правка настройки аддон, который называется Sky. По-английски Sky, вот так вот. Вот у нас освещение Dynamic Sky. Галочку ставим, и здесь мы его будем сейчас создавать. У нас есть тут инструменты, вид и кнопочка Create. Нажимаем кнопочку Create, и вот у нас Dynamic Sky. Нажимаем кнопочку Dynamic Sky и нажимаем кнопочку Create, создать. После этого у нас есть вкладочка Мир. В вкладочке Мир мы стрелочкой выбираем 0 Dynamic 1. Здесь мы выберем цвет чуть-чуть синенький, а не серенький. И у нас движок стоит Cycles. Но мы рендер в Cycles можем сделать, но пока поработаем в Eevee для скорости. Вот у нас появилось освещение, в принципе. У нас все хорошо видно, плюс у нас есть уже получается неплохая композиция. Интенсивность мы можем тоже сделать чуть-чуть поменьше, чтобы у нас оставались яркие подсвеченные наши места. Так, интенсивность нашей 100, поставим поменьше на 50. Вот эти лампочки можем тоже поставить теперь поменьше, либо полностью их удалить. Ну и у нас получается вот такая композиция. Если мы поставим здесь движок Cycles, чуть-чуть подождем, мы увидим, что у нас очень все красиво получается. Рендериться в Cycles будет достаточно долго, может быть минут 15, но зато вода будет прозрачная, и детали все будут яркие и четкие. Так, на этом все. Вот, видите? Вот у нас и то прогрузилось только 38 кадров из 1024. Движок Cycles у нас очень красиво отрисовывает все, но очень медленно. Если были бы компьютеры более мощные, с видеокартой, было бы гораздо быстрее. Но уже получается очень неплохо. Но, напоминаем, работаем мы в движке Eevee. Не забываем записываться. На этом урок закончен.